Сейчас поеду, куплю себе подарок. А, пришла. Хочу кисдуки. Хочу новый парфюм э, на лето. И не знаю, что я хочу. Что свеженькое. Я пользовалась мисс Диор прошлым летом. Пришел и всегда участвую в беседе. Або воду пье, просыпается, або... або храпит. Каждое лето ассоциируется с каким-то запахом. Позапрошлое лето ассоциируется с Виктория Сикрис, как-то бомб называется, бомб. Бомба. Розонькие такие. Да их многие знают. Амбюлэнс поехала. Так и добрый. Короче, про позапрошлое лето ассоциируется с Викторией Секретс. Вообще подумаю, что это я. я часами по этому, по замочку. Ассоциируется с Викторией Секретс. Вот это бомб. А прошлое лето ассоциируется с Мисс Диор. Букет, как это, Сейчас покажу. Вот это вот позапрошлое лето. Только я этот запах на себя положу, все, сразу вспоминаю свою школу, как я в школу ездила. Да. Все чувства, которые тогда испытывала, эмоции все вспоминаются. Вот это прошлое лето. Медиор. Вот эти бомбезные. Это еще не очень забылось, потому что я чуть-чуть зимой брызгалась. Это такое сечашечное чувство. Сечашечные воспоминания. Но чуть-чуть, конечно, уносят. Уносят мою свадьбу в прошлое лето. И хочу я новый запах на новое лето. Не знаю, что я хочу. Буду нюхать. У меня вот это, что... Расправить, що ты не можешь больше більше, ну, пяти запахов ты не можешь понюхать. Потому что потом все перемешивается и все. И ты не понимаешь. Ну, хіба, щоб піти погуляти. погулять, погулять надо долго гулять, час, час точно, Щоб чуть-чуть улетучился запах, і ти опять нанюхала. А коли приходжу, я стараюсь, ну, пусте не нюхати. Ну, якби, выборочно, точечно, вот я знаю, что вот это даже популярно, и я потом по цвету, ну, увы, да, когда летний аромат, ну, бутылочка светленькая, все такое, да, вот, то я стараюсь, ну, то, что мне не надо, ну, богато нюхать хоть там потом и кофе можно, а то, ну, тут, кстати, в Америке такой нема чтобы кофе там лежало, зернышко, там, понюхать не, ну, в Америке, ну, по крайней мере, тут в сефоре такого нету, не знаю, вот, Якби ти кофів не, кофі не перебивав, все одно вже ти не переб'єш, я хоч записую. Ну все, коротше, це був мій завтрак. Кусок торта завтрак, все, це, до вечора. А вечором Стівен буде якийсь ужин готувати. Стівен захотів щось приготувати. Нехай готове, правильно? А я буду віддихати сьогодні і шукати собі, бета, подарки. И шукать себе парфюмы на это летние.